Здравствуйте! Этим видео мы начинаем цикл о конструкциях современных отопительных каминов и печей. В этом видео мы расскажем о простейшей конструкции отопительного камина с металлической каминной топкой. Для примера возьмем простую конструкцию камина, которую делает наша компания. Этот камин с каминной топкой стандартного размера и, разумеется, дымоходом. Итак, у нас есть каминная топка, а также дымоход. Топка подключена к дымоходу. Как правило, такие подключения выполняются при помощи одностенных труб из нержавеющей стали. У дымохода должно быть основание, это конденсатосборник, ревизионное отверстие и место подключения. Оголовок дымохода нам не очень интересен, так как мы будем говорить только о камине. Когда мы разжигаем дрова в каминной топке, продукты сгорания удаляются через дымоход. На человеческом языке это называется дым. Дым имеет очень высокую температуру. Именно поэтому важно, чтобы ваш дымоход отвечал самым высоким требованиям к надежности и безопасности. Сразу после начала горения дров через стекло топки начинает поступать тепло в помещение. Практически сразу после этого нагревается дымосборник топки и одностенные трубы, при помощи которых организовано подключение к дымоходу. От них также начинает идти тепло. Через несколько минут корпус топки нагревается, и тепло от него распространяется вокруг топки. Не следует недооценивать тепло, которое выделяется при работе каминной топки. Измерения, которые мы делали на наших каминах, показывают, что стекло топки нагревается до 200-300 градусов, как и сам корпус топки. Дымосборник же разогревается до 350 градусов, и это при умеренном режиме горения. При интенсивном режиме горения наши замеры показывают температуры, превышающие 600 градусов на дымосборнике каминной топки. Для правильного конструирования отопительного камина или печи следует помнить о том, что дымосборник – это самая горячая часть конструкции камина. О том, как использовать тепло, выделяемое через дымосборник, мы расскажем в одном из следующих видео из этого цикла. Теперь давайте рассмотрим, как это работает в конструкции готового камина. Мы начинаем топить камин. От стекла начинает поступать тепло. Через 10-15 минут стекло разогревается до 200-300 градусов, в зависимости от интенсивности горения дров. Сразу же после того, как стенки топки нагреваются выше температуры воздуха, через специальную решетку, предусмотренную на корпусе камина, в помещение поступает разогретый воздух. Через 30 минут температура этого воздуха уже превышает 100 градусов. Важным моментом в конструкции камина является отверстие для подачи холодного воздуха, которое располагается в нижней части корпуса камина. Нагреваясь от стен каминной топки, воздух под корпусом камина поднимается вверх и выходит через конвекционную решетку. Соответственно, необходим приток воздуха, который поступает через нижнюю решетку, а затем, нагреваясь от топки, выходит через верхнюю. Именно это и называется конвекционной системой камина. В большинстве случаев конструкции каминов ограничиваются описанными выше возможностями, но только не наши камины. Если корпус камина сделать из материала, который способен аккумулировать и передавать тепло, корпус вашего камина нагревается. Это значительно увеличивает эффективность камина и позволяет сохранить выработанное топкой тепло для последующего обогрева помещения. В процессе горения дров в топке корпус камина плавно нагревается, приобретая комфортную температуру. Теплоаккумулирующий материал, из которого выполнен корпус, способен удержать его на протяжении длительного времени, как наши старые добрые кирпичные печи. После окончания процесса горения корпус камина остается теплым, продолжая обогревать помещение, в котором установлен камин. Мы рассказали в этом видео о простейшей конструкции отопительного камина с металлической топкой. Кстати, вот так может выглядеть камин, о котором мы говорили. В следующем видео мы расскажем о том, как максимально эффективно использовать воздух, нагреваемый от топки, и как при помощи разветвленной конвекционной системы обогреть весь частный дом. В том числе мы расскажем про возможность обогрева загородного дома с несколькими этажами. Надеемся, что это видео было для вас интересным и полезным. Если так, ставьте лайк. Подписывайтесь на наш канал, чтобы первыми получать новую информацию о каминах, печах и дымоходах. Возможно, вас также заинтересуют и другие видео, размещенные на нашем канале. Если вы хотите проконсультироваться по вопросу отопительных печей, а также о дымоходах, заходите на наш сайт www.almat.ru.
Звоните или пишите нам, и мы с радостью ответим на все ваши вопросы. Мы специализируемся на изготовлении отопительных каминов и печей по индивидуальным проектам. Спасибо за просмотр. До свидания.